Друзья, всем привет! Хотел показать одну вещь. Сегодня обнаружил стук в подвеске зимой после мойки. Смотрим сюда. Здесь на рычаге ледышка образовалась. Вот она брякает. С другой стороны то же самое. Сейчас руль выключу, покажу. Так. Вот, если видно вам рычаг. Вот такая проблема. Так что смотрите за состоянием рычагов зимой.